Сдвоенный лифт основного здания сделан с понтами. Симпатичный, иногда даже работает. Ну вот здесь, по всей видимости, встал раком. Ждем, пока хотя бы один придет. Вроде доехал. Вполне так симпатично. Если бы он еще работал и работал вентилятор, было бы совсем хорошо. Такая же прекрасная картинка. Так, мы его сейчас пошлем. Не понял. На 4-й этаж остальные кнопки что-то не нажимаются. Ну да. Видуха, в принципе, неплохая, если бы он бы еще работал и работал вентиляторы.